Добрый вечер, люди. Я вот сейчас в столовой, сейчас вот вышел, пошел, надо купить, крем хочу купить. Ну, там рублей 15 стоит губка. Ну, чтобы, знаете, как для подошв, для обуви. Вот, только хочу я налокотники и на коленники намазать. Вот, и тем самым будет блеск, короче. Вот. И также сейчас, как это сказать, сейчас в столовый Карен заходил. Карен Макарена, который блогер. У него сколько, больше миллиона подписчиков. Но опять же, я говорю, здесь настоящих людей, короче, собрать, ну, именно настоящих людей, это другое. А все вот это вот, сколько людей. Вау, смотрите, он затормозил прям. Такая вот погода. Вот. И я, собственно, еще хочу на центральный рынок зайти. Вон Митяй. Вот, хочу на центральный рынок зайти, купить пряников. Митяй, привет, привет. Привет, Митяй. Здорово. Как ты? Мы стоим на своем, держим оборону. Что-то мне пишут, типа это, бедный Митяй мне в комментариях написали на каком-то видео, типа, что ты вот, что ты бедный, короче. Вот, я вот, собственно, думаю, я приду, ну, когда тебя увижу, собственно, ты бедный или богатый? Бедный Митяй, может, имели в виду, что грустный? Ну, не знаю, нет, типа, что ты вот, ну, типа, работал журналистом, да, там, как бы, и тут бросил все, уехал, уехал, идем сюда, здесь дождь. Типа, бросил эту Москву и приехал сюда, и вот ты здесь как бы страдаешь, ты несчастен, тебе сложно. В корне неправда, наоборот, я приехал в Сочи, чтобы кайфовать, зарабатывать больше денег, как бы вот, и чтобы стало все на поток, на рельсы, на свою колею, колею вошло. И, собственно говоря, по-моему, получается. Вот. Вообще. Вот, на скейте люди прикольные, вот тоже катаются, клевый скейт, Да. Я, короче, собственно говоря, в дождь и снег, и непогоду пытаюсь как-то бодриться. Вау. Да. Пытаюсь не унывать, нападает, конечно, хворь какая-то в такие моменты. Но я ее гоню, как бы я вот сейчас. Короче, в смысле, это я просто тем людям, которые тебе там пишут, ну, там, один человек написал, типа, бедный Митяй, бедный, говорит, он уехал из Москвы, из Златоглавой. Как же он страдает здесь, среди пальм он страдает, ходит и опирается о пальмы, и такой, блин, и курит сигарету нервно. Думает, как же все плохо, как же вернуться в Москву-то, как же в Москву-то охота-то, а? Не, ну есть такой момент, иногда нападает, действительно. То есть как будто бы хочется немножечко сменить обстановку. Но мне кажется, я еще не готов. Я еще не готов, нет. Я еще немножечко должен пропитаться сочинским вайбом. Здесь же трансформация происходит. Здесь очень. Здесь просто меняет вдребезги. Ретритный центр. Здесь на каждом шагу ретритный центр. А ретрит это что такое? Это трансформация. Собственно, это развивает людей как раз. Сейчас я, кстати говоря, наверное, помните, говорил, что был один раз все на поляне. На Красной, да. И это как бы, с одной стороны, думаю, как так вообще за 2 года, ну не получалось у меня вырваться. А с другой стороны, как будто я так на сладенько отложил. И вот сейчас, я думаю, если я туда поеду, я там останусь точно. Я выношу этот момент, когда я туда поеду. Мне кажется, я просто знаю. Я жил на поляне. Я слышал, да. Я в заброшенном замке жил, в палатке, как бы. И вообще круто, да. Я ни разу не поднимался на горы. Ну, там 2300 метров. Я ни разу в жизни не поднимался туда. Но всему свое время, еще будет возможность. Да, еще будет времечко, все еще будет. Вот, пока я здесь еще, пока не уехал в Москву, надо побывать. Блин, ну да. Мне кажется, я не уеду. Время покажет, только время. Кто бы что ни говорил. Потом в Европу, я думаю, к 40 годам в Европу я свечу в марке. Потому что она же в Германии. Я сегодня с Германией созванивался, да. Германия на 2-м месте по числу просмотров канала. И на 2-м месте уже. Украину обогнала, Беларусь обогнала, Казахстан, всех обогнала. Германия сейчас вообще топ. Ну, на 2-м месте. Вот, собственно. Так, я, короче, в магазин иду. Сколько времени сейчас посмотрю? Да, мне надо, короче, мне до 6 магазин, сейчас без 25. Вот. Ну ты здесь до 8? Здесь до 8, вот, если что, да.
Давай, рад был тебя видеть. Так что, короче, в смысле это, Да, вы там... да, хочу подтвердить, я не грущу, меня хорошо кормят. Дышу свежим воздухом Дышу свежим прекрасным, воздухом, морским, да, божественным. да. Очень, да. Тут, И в глазах, вот даже вот видно, когда пальма, ты смотришь, это же красота какая. да, и даже дождик, он теплый. Да. Это, наверное, в Москве, вот я сейчас стоял. Ой-ой-ой, давай не будем о плохом. Холодно, да. Все хорошо. Тут все отлично. Все, давай, Митяй, на связи. Доброго. Так, мне в магазин надо. Вот. Вот вам Митяй разбил там, кто думал, что он там страдает, несчастный, бедный. Это причем Игорь Ильющенко написал. Ильющенко Игорь. Игорь, это вот тебе, собственно, для тебя это видео записано. Вот, я прям так и напишу это видео. И видео для Игоря Ильющенко. Хотя, в принципе, давайте я, наверное, закончу. Да. Вот, собственно. У Карена, кстати, хороший парфюм. Я говорю, он пришел, он заказал еды, сел. И я такой чувствую, пахнет. Я говорю, Карен, у тебя хороший парфюм. Он типа, не знаю, вроде сказал, благодарю, что ли. Вот. А потом, когда уходил, попрощался, он говорит, все, доброго. Я говорю, доброго вечера, доброго. То есть как-то так. Хотя я к нему подходил, когда в декабре еще, я в депрессии был, я еще не снимал YouTube. Я говорю, как к вам попасть? Он знаком с этим Кахой, там, Серго, вот эти все. Я говорю, и как хочу с вами познакомиться, пообщаться. Он говорит, нет, к нам не попадешь. Я говорю, окей. Вот, а сейчас уже я не хочу никуда попадать. Круто, ты попал на ТВ. Я уже сам создал это. Сейчас они уже захотят ко мне, грубо говоря. Вот. Так что все хорошо. Вот у нас пробка здесь. А я иду, собственно, в магазин за губкой за 15 рублей. Жизнь состоит из мелочей, люди, из мелочей. Надо довольствоваться малым. Когда ты умеешь довольствоваться малым, тогда тебе вселенная дает больше, в разы больше. Вот и все. Вот я пойду сейчас подушусь еще. Мне у них аромат один нравится, прям обалденный. Вот. Соответственно, вот Рив Гош. У них некоторые тюбики пустые, флаконы, но в смысле нормально. Прям как будто пахнет прямо им. Вот смотрите, вот этот аромат очень интересно пахнет. А это Кура, это Аджмал, это парфюмерная вода, Престиж Кура. Вот. Она прям такая сладенькая. Но мне она, короче, вот так вот. Волосы, кстати, очень хорошо держат парфюм. Вот. Короче, классный. Всем рекомендую. Ну, не то, что рекомендую. Не, смотрите сами. У нас здесь съемка какая-то происходит. Не будем мешать. Вообще ароматы как бы... от человека должно пахнуть. Не то, что должно. Никто ничего не должен. Просто у меня, когда были клиенты, в магазине, порядка, там, не знаю, 25-30% мужчин, поменьше, может, 20. Короче, были такие, прям, часто были. Мужчин говорит, вот, от мужчин должно пахнуть, там, типа, потом, грубо говоря, вот. Но нет, мы в мегаполисе, мы в городах находимся, и как ни крути, нам нужно, чтобы, не то, что нужно. Приятно же, когда от мужчины пахнет, правильно? Хорошо. Вот, соответственно, я и говорю, у меня-то вообще всегда духов было 1000 миллионов миллиардов. Вот. Потому что я с собой причем не носил. То есть у меня просто я заходил в магазин, так, чем бы мне подушиться? Каждый раз разным. То есть именно, чтобы у меня дома там, у меня, конечно, парфюм дома и везде, он был. Он был везде, но в принципе, вот, то есть я не... Короче, вы поняли. Вот. Так, а что у нас музыка? Где? Почему-то нет опять музыка. Я не знаю, что. Я перезагрузил телефон даже. А что-то... Вот, работает.
стоит, видите? Классно то, что единство есть. Может, наоборот, страна сплотилась. Страна, наоборот, сплотилась. Кстати, кто не знает, когда была Афродита, она любила духи и... О, ничего себе! Привет, привет! Хорошо все. Ты куда пропала? Я не пропала, я там. Тебя ни с волками не сыщешь. У меня сейчас встреча будет. Прекрасно выглядишь ты. Да, спасибо большое. А ты куда? А я иду в магазин пищи мелочей. Ой, так круто. Да. Так что спишемся, если что, повидаемся, у нас тут мероприятие будет. Придешь, если позову? Ну да, ты мне бибикни. Все, круто, ладно. Все, прячемся. Все, добро, красавица. Чудная. Юля диджей, кстати, кто не знает. Я не знаю, что она там играет и всякое такое, но вот, собственно, смысл таков, что вот она диджей. Дождик идет. Хорошо. Я успею в магазин, он до 6. Сейчас время, сколько там? Ну, короче, нормально успею. Вот тут накупили роллтонов. Блин, что, зонтик, что ли, надо достать? Походу, да, зонтик достал. Точнее, вот я его достал уже. Вот. Круто. Так и живем. Так и живем. Дождь прям идет. А я зонтик смазал маслом, кстати. Моторным маслом я смазал сразу палки, зонтик, что-то еще. А дождик прям такой сильный. Причем я перед выходом сегодня такой, уже все это, такой, блин, зонтик. Прогноз смотрю, типа, что-то там вроде как мелкий дождь. Я такой, думаю, ладно, возьму. Я в итоге взял, и я молодец, что я взял зонтик. Ты что, собаки? Дождик прям идет такой. Но не сильный, не сильный. Просто чуть-чуть идет дождь. Это вообще не сильный дождь. У природы нет плохой погоды. На комментарий я так и не ответил. Вот. Соответственно, сейчас схожу, все сделаю и тогда отвечу на комментарий. Крутой зонтик у него. Это называется семейный зонт. У него 24 спицы. Не, ну есть и сколько еще? 16, по-моему, что ли. Короче, 24 спицы самый крутой. Вот. У меня в Петербурге всегда были зонты трости.
Дождь прям хорошо льет. Так что Игорь Илющенко, который, кстати, он со мной перестал общаться. Со мной столько людей перестало общаться, вы не поверите. Я в черном списке у многих. Заблокирован. Короче, прям пипец. Что у бывших женщин, что у знакомых, друзей, типа как. Вот. Но это их выбор. Это выбор их, а не мой. Соответственно, я просто вам это говорю. О, 164 Саратов. Кто не знает, я из Саратова родом. Саратов! Кстати, третий раньше короче, самый большой город в тройке был. Третий Саратов, представляете? 1000 мелочей закрыт. А почему закрыты они? Офигеть. Офигеть. Блин. Блин, ну ладно. Тогда я пойду. Ну ладно. Так, а где проход? На рынок здесь был проход. А, по-моему, подальше, что ли? Да, по-моему, подальше. Не на рынок. А, ну, в принципе. Сейчас где-нибудь куплю эту губку. Вот дождь закончился. Закончился. Не закончился. Ого, ветер. Да, на море такой ветер. Ого, ветер. Хорошо, я правой рукой держу. Левой рукой. Офигеть. Ого, ветер. Ого. Ого. Так, ладно, я отойду. Надо, короче, выключить телефон тогда. Фу. Жестко. Жестко. Так, как-то так. Так, все. Всем доброго дня. Прекрасного, вечера. И всего хорошего.